Убитый обращается к убийце. Зовет его кинжал достать из нор. И оба совершают роковой удар. Ограбленный грабителя движения направляет. И оба совершают ограбление. Да, человек сам в гости приглашает в свои страдания, но не рад гостям. Забыл он, как и где, какое время писал то приглашение, как отправил. Но время позабыть того не может. Оно гостям укажет точный адрес и приведет к порогу. Я не могла тогда это выразить. Я это просто чувствовала эту внутреннюю какую-то потребность в чем-то, чего я не знаю. Но мне казалось, где-то в году там, в м ну, в семейной жизни, что я сойду с ума, если я вот буду находиться в этом состоянии дальше. Но что искать, я не знаю. То, что я чувствую, это реально? То, что я делаю, это нормально? Или я просто схожу с ума? Или я просто, ну, как бы, бешусь, живу? Я находился на грани самоубийства, потому что я понимал, что я действительно вот слепилась себя из каких-то кубиков mm -hmm. вот деньги машины удовольствие выпивка друзья и как только этот карточный домик развалился у меня почвы под ногами не оказалось то есть я оказался размазанным совершенно вся история ведбывается еще дня на земле до того ж с упертой точностью, повторяется снова и снова. История, где нет красивых вчинків, потому в ней точиться жестокая борьба. Не на жизнь, а на смерть. Это история самотньої людины. Мы приходим в этот мир по одному и живем все время сами. Просто объединяясь какие-то группы какие-то круги, я не знаю. Но мы приходим отсюда сами и уходим отсюда тоже сами. Поэтому это нормально, это природа, это естественно быть нам. Бути самому, чи не страшно це звучить майже як вирок, як постріл у скроню. Як це бути самому? І чи дійсно це правда, що ми весь час самі? Хоча нас дуже багато довкола? Бути самому це самотність заблудлої в своїх проблемах людини, яка в пошуках свого ідеалу є незрозуміла та несприйнятна іншими. Чи це свідоме усамітнення задля пізнання сили духу, даної нам небом, щоб через молитви отримати відчуття справжнього смаку життя. І нарешті, чи насправді є обов'язковим це саме усамітнення поодаль від людей і морської суєти для пізнання гармонії в собі та досягнення осяяння, що ще інакше називається модним сьогодні слівцем.

И вновь я повторю, вы и потом, вы и ковчег, и рулевой, и страсти ваши тот потом, а тело является ковчегом, и вера вам указывает путь, но через все проходит воля. А панімання все об'єдняє? Про все це, тобто про всі ці високопарні слова та речі переважна більшість населення навіть і не думає морочити собі голову. Бо навіщо? Життя коротке, плине стрімко і по великому рахунку. На всі ці туманні духовності не вистачає часу. Навіщо перейматися, коли довкола стільки прекрасного? Є певні правила та штампи, які незаперечно та наглядно демонструють, як і яким чином досягти успіху та матеріального достатку, щоб стати щасливим. Поняття щастя, оно ж теж входять, якби. Как бы... в понятие этой матрицы, то есть заложено вот этим обществом. То есть человеку сказали, вот набор минимальный, там колбаса, хлеб, масло, машина, квартира, что тебе еще надо для счастья? И ему просто вдал в голову, что ты счастлив, ты счастлив, ты счастлив, то есть у тебя все есть, ты счастлив. Вот откуда у него возьмется мысль о том, что он несчастлив? Да, может быть, где-то там что-то вот, а как бы, недовлетворенность там. Но вот именно вот эта вот недовлетворенность, она и дает э, толчок человеку искать. Вот что же там такое зудит? Почему же на самом деле вот, ну, не чувствую я кайфа от этой жизни? правильно, це маленьке щось і зудить, і ніякого тобі задоволення, і не купити оце щось ні за які гроші, щоб нестерпне зудіння середини перестало мутити свідомість, і штовхати людину навчинки, після яких сенс життя перестає бути сенсом. Її теперішнє ім'я нічого вам не скаже. Воно дещо незвично звучить для нашого вуха, але щоб прийти до нього, їй довелося заглянути смерті у вічі. Мені зовуть Євіма Колеса Няски. имя я нашу уже 11 лет. Mm -hmm. Ну, наверное, здесь, в этом месте, я бы представилась как хозяйка этого места. Место. Про место мы расскажем о даче без ниши, а зараз про него. Вин також носит незвичное имя. Ринти. Но в своем предыдущем жизни прошел Рим, Крым и Медные трубы. Сыграл на все сто роль сегодняшнего мажора и подпаливача неба. Я особенно в начале наслаждался этим процессом очень сильно. То есть бизнес для меня это до сих пор очень интересная игра. Угу. Очень разнообразная, очень сочная. Угу. У меня был достаточно успешный бизнес абсолютно идеальная семья, если говорить о внешних каких-то таких мерках. Не пьющий, не курящий муж, там отличные дети. Ну, в общем-то, все хорошо. То есть я весил уже под 100 килограммов, то есть я действительно не только набирался материальным, это отражалось на моем теле. То есть вещи, которые мне доставляли удовольствие, они постепенно приедались, но я чувствовала какой-то